Добрый вечер. Давайте сделаем расклад на червовую даму. Что же нашей червовой даме стучит в дверь? Расклад, напоминаю, общий, срезонирует не со всеми. С кем срезонирует, напишите, пожалуйста, в комментариях. Скажите нам карты про червовую даму, что стучит к ней в двери. Давайте посмотрим, что за дама к нам пришла, в каких она энергиях, кто рядом с ней находится и что же стучит в ближайшее время нашей червовой даме. Так, что же стучит? Что же стучит? Так, что тут у нас видно карты? Карты видно, хорошо. Так, значит, в прошлом у нашей червовой дамы был разговор, неприятный разговор, возможно, с бубновым королем, который был ранее в прошлом. Разговор был при свидании с бубновым королем. Был какой-то разговор, скорее всего, здесь разговор был по работе, но был он неприятным для червовой дамы. Это был какой-то прям для нее удар. Вот. Переживала она сильно после этого разговора. И в настоящее время она держит рабочие дороги на работу. Рабочие дороги на работу. То есть женщина у нас живет здесь конкретно работой. Вот как-то так. Давайте посмотрим, что у нее под сердцем, что на сердце, что в мыслях, что на пороге, что в будущем, соответственно. Вопрос был такой. Что стучится в двери нашей червовой дамы в ближайшем будущем? Что же стучится ей в двери? В мыслях, на пороге, в настоящем, в будущем, в мыслях. Опа, 2 карты всего. 2 карты в настоящем, на пороге, в будущем. Что между этими событиями? Что перекрывает эти события? Так, давайте посмотрим, что под сердцем. Под сердцем ее любовь разбитая. Разбитая ее любовь. На сердце какие-то финансовые вопросы. Какие-то пустые ее ранние разговоры. Неприятные, печальные разговоры, пустые, с бубновым королем. Возможно, это какой-то начальник нашей червовой дамы. Тут такое чувство, что он все везде ее преследует. И от него все проблемы, от этого бубнового короля. Вот он. Она печалится из-за его разговоров с ним. Тут он, кстати, интерес. Либо здесь может быть как финансовый интерес червовой дамы, а может быть и интересы вот этого бубнового короля, которые для нее пустые, неприятные. Возможно, он хочет встречаться с нашей дамой, но для нее пустой. То есть она его не рассматривает как мужчину для себя. Так, в настоящее время при
надеждах бубнового короля ведутся разговоры с червовой дамой, и он для нее начальник. Все-таки это начальник. Разговоры ведет она с начальником. Ой, а инициатором разговора здесь является бубновый король. Видимо, он заинтересован в ней не только как в коллеге по работе, но еще здесь он конкретно узнает про ее личную жизнь из разговоров, как она живет, с кем она живет. В общем-то, я считаю, что это недопустимо для коллег. Значит, он интересуется с личной целью узнать, с кем живет червовая дама. Так, что будет у нашей червовой дамы между настоящим и мыслями в голове? А будут, опять же, тут, смотрите, идут дороги вот этого бубнового короля со своим домом. Угу. И с интересами рабочими. То есть он преследует не только рабочие интересы, но и личную жизнь червовой дамы. Хочет он в своей жизни, чтобы была червовой дамой. Ставит он к ней дороги. Вот так вот. Так, что будет между настоящим и мыслями происходить в ближайшие, возможно, дни, часы? Здесь у червовой дамы было в настоящее время или совсем недавнем прошлом был разговор с крестьями. Скорее всего, это какой-то крестовый король в прошлом, потому что он ушел на прошлое. Был с ним разговор неприятный по его хлопотам. То есть инициатором разговора был крестовый король, и произошел неприятный разговор. Здесь именно по сердечности. То есть, возможно, был раскол отношений, а возможно, он просто напомнил о себе, может быть, позвонив и что-то сказав ей неприятное, что задело сердце нашей червовой дамы. В мыслях она опять же вспоминает, что был когда-то крестовый король со своей любовью. То есть она все-таки для нее важен этот прошлый крестовый король. И в то же самое время она понимает, что здесь со своими хлопотами, как говорится, просится в жизни и червовой дамы крестовый король. Он хочет встречаться с нашей червовой дамой. Или показывает ей, что был бы не против. Что будет в будущем? А в будущем вроде как будет ее жизнь как бы налаживаться, да? Вот, как бы личная жизнь налаживаться, но все равно она будет на будущее недовольна своей личной жизнью. А почему недовольна? Наверное, крестового короля нет рядом. Вот смотрите, здесь вот по дорогам на будущее она бы хотела бы быть с крестовым королем при надеждах, то есть в своей жизни, при своих дорогах. Она бы хотела, чтобы крестовый король был как бы хотел бы быть с червовой дамой, но она понимает, что они в конфликте, либо расстались они, и что невозможно на будущее быть с крестовым королем. И опять же, что будет между будущим и мыслями в голове, тут будет инициатором разговоры проявлять бубновый король, хлопотам червовой дамы, то есть он будет звонить нашей червовой даме. Но, опять же, она не будет его рассматривать, этого бубнового короля, как спутника жизни. Так будет правильнее. Давайте посмотрим, что же уйдет у нашей червовой дамы и с чем она останется. Напоминаю, вопрос был, что же стучит нашей червовой даме. Тут, видимо, стучит бубновый король, который является для нее же еще и начальником. Но она его не рассматривает на будущее своим, как говорится, спутником жизни. Давайте посмотрим, что уходит у червовой дамы.
Разговоры с крестовым королем ушли на прошлое. Тут надежды обоих королей были в прошлом, крестового и бубнового короля. Интересы обоих королей, что крестового, что бубнового. Тут она не рассматривает бубнового короля на будущее, оставляет его в прошлом. Здесь вот перевернулся дом крестового короля. Крестовый король перевернул свою жизнь к червовой даме. Были когда-то общие хлопоты с червовой дамой. Здесь вот идут разговоры с бубновым королем, неприятные для нее. Здесь бубновый король является начальником для нашей червовой дамы. Здесь когда-то были дороги общие с крестовым королем. Опять же, здесь хлопоты пустые бубнового короля к червовой даме. Личная жизнь, как говорится, была в прошлом налажена, но все перевернулось. Здесь неприятные разговоры с бубновым королем. Здесь вот была любовь общая с крестовым королем. Крестовый король перевернул свою любовь к червовой даме. Ну и осталась она при жизни бубнового короля. И, как говорится, его сердечности. Но для нее эта сердечность пустая, ненужная она ей, его любовь. То есть он, получается, навязывает, заставляет, можно сказать, червовую даму, чтобы она полюбила бубнового короля. Вот как-то так. То есть, видимо, бубновый король берет своим авторитетом над червовой дамой и думает, что если он начальник, то червовая дама его полюбит. Вот как-то так вот идет. Давайте посмотрим, что червовой даме семенит. Господи, здесь неприятности от этого бубнового короля. Тут все-таки, да, вот как я сказала, что бубновый король хочет заставить червовую даму полюбить, чтобы она полюбила его, силой хочет заставить. Что ее удивит, нашу червовую даму? Ну, вот здесь хлопоты он проявляет к ее дорогам, что он захочет заставить, чтобы она к нему приезжала. Что ей действительно, нашей червовой даме? Ну, что она потеряла интересы крестового короля червовой дамы потеряла интересы крестового короля к ней. Что ей наедине, нашей червовой дамы? Ну, здесь что была поставлена точка в отношениях с крестовым королем. Что... Так, это было у нас... Так, уже запуталась я. Так, это есть, что семенит. Это что удивит. Это что действительно. Это наедине. Так, что тревожит ее? Тревожит ее. Ее любовь, соответственно, ее тревожит, что нет любимого человека рядом. Она любит крестового короля, но, к сожалению, его нету рядом. Она хочет с ним поговорить о том, что она его любит. Но, видимо, это невозможно. Что в препятствиях ей? В препятствиях есть тут интересы крестового короля. И эти интересы, они, видимо, у бубнового короля, они, видимо, закрывают интересы надежды крестового короля. Видимо, этот начальник очень влиятельный. Что идет к червовой даме? Дороги идут к бубнового короля в жизнь червовой дамы. Вот я говорю, здесь все-таки
Очень властный бубновый король. Давайте посмотрим, что для червовой дамы. Для дома, для нее, для сердца. Для дома, для дамы, для сердца, что было, что будет, на чем сердце успокоит. Для дома, для дамы, для сердца, что было, что будет. Для дома, для дамы, для сердца, что было, что будет. Для дома. Так, для дома червовой дамы. Ой-ой-ой-ой-ой. Ее любовь перевернута, ничего ее не радует. Одни удары, воспоминания. Женщина, можно сказать, в сильной депрессии. Очень сильной депрессии, что ее любовь потеряна. Нет рядом любимого человека. Что... Так, для дамы, для дамы. Ну вот к даме идет этот вот бубновый король со своими хлопотами. А ей очень плохо. Тут, видимо, еще этот начальник ее, как говорится, силой хочет взять. Для сердца червовой дамы, для сердца ей очень важны интересы крестового короля. Он со своей жизнью, она. То есть для нее важна жизнь крестового короля, чтобы они были вместе. Что было, что было, что были? Были дороги ее, были интересы бубнового короля. И интересы бубнового короля он ставит на всю жизнь. То есть крестовый король, бубновый король здесь планирует быть планировал в прошлом, уже в прошлом планировал, что червовая дама будет вместе с ним рядом. Что будет? Что будет? Что будут? Будут дороги все-таки бубнового короля. Будут разговоры его с червовой дамой. Но здесь будут, то есть с большим нежеланием будет с ним общаться червовая дама. С чем успокоиться? Успокоится она все-таки надеждами. То есть она будет все-таки надеяться, что крестовый король вернется и вытащит ее из этой ямы. На самом деле яма, потому что бубновый король хочет силой заставить нашу червовую даму, чтобы она была с ним. Она не любит бубнового короля. Не любит. Здесь прям женщина не знает, как вырваться от этого бубнового короля. В общем, прям беда какая-то. Так, ну, давайте возьмем совет высшей силы. Дайте нам, пожалуйста, совет для червовой дамы. Как же быть ей? Не надо бояться перемен и сожалеть об утраченном. В общем-то, нужно, наверное, все-таки отпустить крестового короля. Не бояться на самом деле перемен. Вот что ей делать-то с бубновым королем? Скажите нам карты Таро. Если она все-таки будет с бубновым королем, который хочет быть очень с червовой дамой, что он может дать нашей червовой даме, бубновый король? Ну, он идет к ней по дьяволу, можно сказать, он просто желает нашу червовую даму, очень сильно желает. Угу. Она его прям вот нашего, ну вот этого бубнового короля, она прям как тянет, понимаете? То есть она как притягивает этого бубнового короля, он не может без нее. Он думает, что она его как-то приворожила. Здесь, в общем, настолько сильная привязка.
у бубнового короля к червовой. Здесь даже он, конечно, пользуется властью, как говорится, данной ему на работе, но здесь больше идет именно привязка по чувствам, по желаниям. Скажите нам, карты Таро, будет ли счастлива червовая дама, если она будет с бубновым королем? Девочки, наверное, скорее всего, будет. Он мечтает о ней. Хочет с ней начала. Да, да, девчонки. Девчонки, если вы будете с бубновым королем, он прям от вас без ума. И он, кстати, как вам сказать, очень обеспеченный. И вы будете жить с ним, как у Христа за пазухой. Поэтому, прежде чем отвергать бубнового короля, хорошо подумайте. Он для вас делает все, что угодно, все, что попросите. Поэтому вам выбирать. Но бубновый король неплохой, да, он с характером, как говорится. У него свои приоритеты. Но здесь мужчина пришел очень серьезный, с серьезными намерениями в вашу сторону. Поэтому, прежде чем отвергать бубнового короля, хорошо подумайте. С ним вы будете, как у Христа за пазухой, жить. На сегодня расклад закрываю. Хочу поблагодарить всех за лайки, за донаты, за комментарии. Очень приятно читать комментарии, особенно благодарности. И я понимаю, что я делаю эту работу не зря. На сегодня все. Всем всего доброго. До свидания.